Если более красиво говорить, что то это о том, что мы должны друг другу, как, как люди, можем ли мы э, вступать в отношения э, взаимной поддержки э, в ситуации вот, э, нашей, позднекапиталистической, когда самый лучший человек тот, который э, не обременяет никого и зависит только сам от себя. Вот. И можем ли мы рассчитывать на кого-то еще, кроме, кроме себя самого. Э, мой проект называется... Объединенное товариство о співтворців. Вот. Это проект о людях, о людях, которые трудятся. Это как бы герои нашего времени, творцы и предприниматели, создатели контента, стартапов, то есть адепты экономики знаний. Вот. И само объединенное товариство – это такая себе историографическая фикция, это вымышленное сообщество, но оно основано на, на реальном прототипе. Вот. То есть исходным материалом были так называемые, то, что по-английски называется friendly societies, это общество рабочей взаимопомощи. Такое себе, ну, это очень важное явление для 18 века, вообще для периода индустриализации. И при этом, по сути, вот эти товарищества – это истоки профсоюзного движения в мире и в Европе, и как бы начало культуры трудовой солидарности и вообще свободомыслия э, особого рода в Европе. Да. Исследование этих сообществ, их визуальной культуры э, натолкнуло меня на два таких э, действия, которые стали основой моей работы. Э, первое – это создать, боевые знамена для современного креативного класса, то есть в лучших традициях вот этой ранней индустриальной изобразительности. Второе ⁇ это сосветить искусственное солнце над старой фабрикой, которая сейчас используется в качестве коворкинга.